временем был пропущен мяч командой СПБ-4, счет 1-0. 1-1. Челок заливает. Спасибо.
Да. Кто вратарь? Вас или Валя?
Артему! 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 Переверни. Потерял. Уважать только Миша! Да. Какая команда? Какой площадку с вами? Все говорят. Ну мне наплевать. Я спросил, вдруг ты знаешь. Ты знаешь, что ты меня вопрос. Это не так. Сейчас. Я тебе говорю, я А что вы эту кучу развести не можете?
Иван, ближе, Иван Борисович! Пиши. Подержи